Для начала я сделала две такие подошвы. Как вязать подошвы, у меня на канале есть два видео. В рекомендациях даю ссылки. Первый тапочек я связала. Второй тапочек будем вязать вместе. Отметила маркером центр мыска и центр пятки. От центра мыска до центра пятки по внутренней стороне 52 петли, по внешней 56 петель, не считая центральных. Также ставлю маркер на внутренней стороне стопы, на самой широкой части. Отсчитываю 22 петли. У вас может быть и другое количество. Первый ряд опускаю крючок на 2 ряда ниже и делаю 3 воздушные петли. Далее вогнутые рельефные столбики с накидом. Вяжу я их так. Делаю накид, ввожу крючок с изнанки вязания и обхватываю ножку столбика не предыдущего ряда, а еще ниже, на ряд. Захватываю рабочую нить и провязываю столбик с накидом. Вяжу прочной синтетической нитью. Вязать надо слабо, чтобы не стянуть подошву. Так я обвязываю по периметру весь тапочек. В конце ряда соединительная петля. Синтетическую нить отрезаю и прячу в теле тапочек. Прикрепляю основную нить, которой буду вязать тапочки, и начинаю второй ряд. Второй ряд начинаю с 3 воздушных петель. Потом вяжу столбики с накидом до центра пятки. В центр пятки провязываю 3 столбика с накидом. Центр теперь у меня в средней из 3 петель, провязанные в центральную петлю пятки. До центра мыска также вяжу столбики с накидом, по одному столбику в каждый столбик предыдущего ряда.
Центр мыска, так же как и у пятки, провязываю 3 столбика с накидом. И отмечаю новый центр мыска. В конце соединительная петля, третью петлю первоначальной цепочки из 3 воздушных петель. Маркер перемещаю на 22 петлю со стороны внутренней подошвы. Количество петель по внешней части от центра мыска до центра пятки 58 петель, по внутренней 54. Третий ряд. Одна воздушная петля. В третьем ряду весь ряд провязываю столбиками без накида. В конце ряда, как обычно, соединительная петля. Нить обрезаю, вытягиваю и прячу. Это будет бортик тапочек. Обвязка подошвы. Прикрепляю нить основного цвета. У меня желтая нить. Первый ряд подошвы, столбики без накида. Вяжу с внутренней стороны тапочек. Все необходимые ссылки будут в описании под этим видео. Второй ряд. Рачий шаг. Рачий шаг — это столбики без накида слева направо, то есть в обратную сторону вязания. Провязываю один столбик без накида, одна воздушная петля, в следующую петлю нижнего ряда опять столбик без накида. Опять воздушная петля и столбик без накида в следующую петлю. Таким образом, с внутренней стороны обвязываю весь тапочек.
На этом обвязку подошвы заканчиваю. Перехожу к вязанию мыска тапочек. Отмечаю 11 центральных петель. Отметки по 5 петель в каждую сторону. Присоединяю с изнаночной стороны желтую нить, там где маркер, и начинаю вязать мысок. Первый ряд. В начале одна воздушная петля. Она соответствует одному столбику без накида. Теперь вяжу 10 столбиков без накида. Маркер в центре снимаю. Итого в первом ряду провязала 11 столбиков без накида. В конце ряда еще один столбик без накида, первую свободную петлю на бортике. Маркером отмечаю уже эту новую петлю. В следующую петлю на бортике полустолбик. Первый ряд провязала. Второй ряд. Одна воздушная петля. Вязание повернула. Столбик без накида в новый столбик без накида. Полустолбик пропускаю. Маркером в каждом ряду отмечаю первую и последнюю петлю. Ставлю маркер на первый провязанный столбик в этом ряду. Можно, конечно, не отмечать столбики первый и последний, но мне так легче. Есть уверенность в том, что не запутаюсь, даже если отвлекусь. До конца ряда вяжу еще 11 столбиков. Всего получается 12 столбиков без накида. Теперь в свободную боковую петлю столбик без накида. Отмечаю его маркером. В следующую свободную боковую петлю протянутый столбик. После поворота на лицевую сторону вытягиваю крючок с петли, вставляю его на боковой петле и через 2 петли протягиваю рабочую нить. Третий ряд. Одна воздушная петля. Присоединяю с изнаночной стороны коричневую нить.
Первый столбик без накида провязываю желтой нитью. Но заканчиваю я этот столбик коричневой нитью. Потом незаконченный столбик без накида, коричневый, заканчиваю его желтой. Новая нить должна проходить поверх старой. Повторяю опять. Желтый незаконченный столбик, заканчиваю коричневым. Коричневый столбик без накида заканчиваю желтой нитью. И так далее. Довязала до конца ряда. Будет провязано 13 столбиков без накида. Последний 13 столбик провязываю петлю, где маркер. В конце ряда желтой нитью столбик без накида, новую петлю на боковой части. И еще в одну петлю полустолбик. Одна воздушная петля. Четные ряды – это изнаночная сторона работы. Четвертый ряд. Желтый столбик без накида, новый столбик нижнего ряда. Отмечаю его маркером. Далее весь ряд вяжу столбиками без накида, желтой нитью. Коричневую нить при этом прячу в вязание. До конца ряда надо провязать 14 столбиков без накида. В каждом ряду идет увеличение на один столбик без накида. Первый и последний столбик без накида обязательно отмечаю маркером. Первый и последний столбик всегда провязываю желтым. Довязала до конца. Теперь вяжу один столбик без накида, свободную петлю бортика. Вязание поворачиваю. Вяжу протянутый полустолбик с лицевой стороны. Одна воздушная петля для перехода на следующий ряд. Нитки надо после каждого ряда расправлять. Пятый ряд вяжу на лицевой стороне тапочек. Прикрепляю красную нить. Желтой нитью провязываю столбик без накида, петлю нового столбика нижнего ряда.
Этот столбик у меня отмечен маркером. Полустолбик пропускаю, заканчиваю красной нитью. Следующий столбик без накида вяжу красной нитью, но заканчиваю желтой. Вяжется пятый ряд точно так же, как третий, только вместо коричневой нити красная нить. Новая нить всегда проходит над старой. Таким образом вяжу до конца ряда. Должно быть провязано 15 столбиков без накида. Последний столбик желтый. Потом еще желтый столбик без накида. Петлю на бортике. Отмечаю его маркером. И полустолбик в следующую петлю. Одна воздушная петля для следующего ряда. Вязание повернула и буду вязать следующий ряд. Шестой ряд вяжу точно так, как четвертый. Пропускаю полустолбик. Столбик без накида, вновь созданный столбик без накида с маркером. Теперь вяжу 16 столбиков без накида до конца ряда. Красную нить прячу в вязание. Как я уже говорила, в каждом ряду прибавляется по одному столбику без накида. В конце ряда всегда два желтых столбика без накида. Один последний в ряду с предыдущего ряда, второй новый, первую свободную петлю бортика. Повторяю вязание с третьего по шестой ряд. Необходимо с таким прибавлением на одну петлю провязать до самой широкой части ступни. У меня отмечена эта часть. Там стоит маркер на 22 петли. Вязать буду до этого места. Вот я и довязала до самого широкого места ступни, до маркера. Коричневую нить я уже обрезала. В мысок я вставила мочалочку, чтобы было нагляднее вязать.
Теперь провяжу еще ряд желтой нитью. Надо провязать 28 столбиков без накида. Красную нить спрятала в середину вязания. В конце провязываю желтой пряжей столбик без накида в первую свободную петлю бортика. Ставлю маркер, поворачиваю вязание и в следующую свободную петлю полустолбик. Воздушная петля. Теперь буду вязать без прибавлений. Первый столбик без накида провязываю не в новый столбик без накида нижнего ряда, а в следующий. В каждом ряду у меня будет 28 петель. Эта величина постоянная. Маркером отмечаю первый и последний столбик без накида в каждом ряду. Довязала до конца ряда. В свободные боковые петли провязываю один столбик без накида и полустолбик. Одна воздушная петля. Провязываю первый столбик без накида не в новый столбик с боковушки, который я добавила, а в столбик без накида, который был провязан ранее. Провязываю 28 столбиков без накида до конца ряда. Провязала 28 столбиков без накида. В конце ряда в первую свободную петлю бортика провязываю столбик без накида, протянутый полустолбик. Таким образом, надо провязать до половины стопы, до подъема. Довязала до середины стопы. Это 10 желтых рядов. Сейчас вяжу последний 10-й ряд на верхней части мыска. В конце этого ряда не делаю столбик с накидом и полустолбик. Опускаюсь на бортик и вяжу первый ряд с столбиками без накида. Таким образом, я вернулась к вязанию бортика тапочек. Надо провязать 50
столбиков без накида от боковой части до следующей боковой части. Потом провязываю 1 столбик без накида. Один протянутый полустолбик. На мыске тапочек воздушная петля. В следующем ряду, втором ряду, новый столбик без накида и полустолбик пропускаю. До конца боковой части с другой стороны вяжу столбики без накида. 50 столбиков без накида, тоже величина постоянная. На передней части мыска провязываю 1 столбик с накидом и 1 протянутый полустолбик. Одна воздушная петля. Столбик без накида и полустолбик пропускаю на бортике. И опять вяжу 50 столбиков без накида. Таким образом вяжу столько, сколько мне надо. Желательно делать примерки. Всегда отмечаю маркером первый и последний столбик. Делаю это для того, чтобы было легко найти при повороте и в начале вязания нового ряда. Провязала последний 9-й ряд с внешней стороны тапок. На мыске в этом ряду не провязываю столбик без накида и полустолбик. По центру мыска 12 столбиков, по бортику 50. Теперь буду переходить вязать узор резинки на 5 спицах. У меня 62 петли, но мне надо 56 петель, по 14 петель на каждую спицу. 62 минус 56 будет 6 петель. Надо убрать мне 6 петель. Буду убирать по 2 петли на 3 спицах. На спице мыска убавлять не буду. Набираю петли с мыска на лицевой стороне вязания. Набрала 14 петель. Теперь на остальных спицах пропускаю одну петлю между 4-й и 5-й. Также пропускаю между 9-й и 10-й. Можно убирать другие петли,
но обязательно необходимо уменьшить по 2 петли на каждой спице. На третьей и четвертой спице набираю также. На 4 спицах должно быть 56 петель. Набрала петли на 4 спицы. Буду вязать на спицах резинку 2 на 2. В этом тапочке начинаю вязание с изнаночных петель на первой спице. На первом тапочке начинала с лицевых. Первый ряд немного некомфортно вязать, но дальше пойдет легче и интереснее. Вяжу я первый ряд бабушкиными лицевыми. В последующих рядах буду вязать классической за переднюю стенку. Надо связать 50 рядов резинки. Вяжу последний ряд узора резинки. Моя резинка будет с отворотом, а вы делаете ее по своему вкусу и желанию. Также ее можно связать на круговых спицах, кому как нравится. Мне больше на 5. Провязала 16 сантиметров. Теперь закрываю петли эластичным методом. Беру спицы потоньше, чем вязала, первую петлю изнаночной. Делаю накид из себя и вяжу следующую изнаночной тоже. На крючке 2 петли и 1 накид. Через последнюю провязанную протягиваю вначале накид, а потом первую провязанную изнаночную петлю. На крючке 1 петля. Закрываю лицевые петли. Делаю накид на себя. Провязываю лицевую петлю с левой спицы. Перетягиваю накид через провязанную петлю. Потом протягиваю лицевую, которая была на спице. Осталась 1 петля. Опять накид на себя. Провязываю лицевой следующую петлю. Через эту провязанную петлю вначале протягиваю накид, а потом петлю, которая была провязана ранее. При закрытии лицевых петель накид делается на себя, а при закрытии изнаночных от себя. Подробное описание такого закрытия есть в другом видео. Ссылка в описании к этому видео. Отделочный кант по нижнему краю тапочек. Прикрепляю коричневую нить сбоку, с внутренней стороны стопы. Беру крючок побольше. Тапочки я вязала крючком 1,5. Вязать буду со стороны подошвы. И начинаю обвязывать весь тапок столбиками без накида, цепляя столбики с накидом из синтетической нити. Так как столбик высокий, провязываю еще 1 ряд. Необходимо по мере возможности спрятать синтетическую нить. Получились у меня вот такие теплые, симпатичные тапочки. Осталось приклеить цветок. С помощью клеевого пистолета я его приклеила. Потом этот цветок я еще и пришью, чтобы было надежно. До свидания. Жду вас на канале. Не забудьте подписаться. Впереди еще много разных видео.